Вот мы и пригнали основной автомобиль, который первый поедет. Сейчас у нас на данный момент уже их 3. Ну, в смысле, один ГАЗ-69 и 2 УАЗика 469. Вот они. Сейчас будем его заводить и загонять в гараж, если все получится, все хорошо. Ну, приехал своим ходом. Вот он наш красавчик.